Нашим управлением по борьбе с киберпреступностью Одесской области была задержана группа лиц, которая занималась организацией мошеннических действий в отношении граждан Одесской области, ну и также других областей Украины. Путем создания фейковых интернет-магазинов, раскрученных известных копий интернет-магазинов, выставляя там товары бытовой техники, товары другого назначения, значительно ниже рыночной стоимости, заинтересовали таким образом потребителей. Люди, открывая как бы страницы интернет-магазинов, видя, что в принципе она похожа с оригиналом, многие даже обращались к отзывам, естественно, если погуглить любой интернет-магазин, выдает сначала реальный, наиболее раскрученный. В Гугле люди ознакомливались с отзывами, видели, что как бы все нормально, никаких проблем нет. Отзывы в основном позитивные. Не обращаю внимания, что данные интернет-магазины, которые предлагали Злоумышленники весьма отличаются э, названием, там, либо какая-то точечка, слэш, дефис, э, дополнительное какое-то слово. Ну, как бы наши обыватели, которые были ими обманутыми, к сожалению, не обращали на это внимания. То есть сразу как бы, основной совет для пользователей сети интернет, для пользователей людей, которые пользуются услугами интернет-магазинов. Просьба, пожалуйста, если вы как бы, уже покупаете товар, через сеть, то обращайте внимание, чтобы название интернет-магазина раскрученного брендового, ну, которым вы обычно пользуетесь, было точь-точь, -точь, ну, как как обычно, то есть если там уже какое-то слово добавлено, либо изменено доменное имя, всегда допустим было там .ua, а тут оно стало в конце .ru или там другой какой-то другой какой то доменное имя, то уже как бы задумайтесь, что ну, наверное это не оригинальный интернет-магазин, если вы перечислите за какой-то товар денежную сумму, то, возможно, вы будете как бы обмануты. Плюс как бы старайтесь, опять же, если вы уже покупаете что-то через сеть интернет, работ, вы ну, приобретаете это путем наложного платежа, то есть уже по факту получения товара. Ну, если это, конечно, возможно в условиях ну, того интернет-магазина, которым вы пользуетесь. Значит, данная преступная группа, которая была нами изобличена совместно с сотрудниками следствия Приморского отдела и прокуратуры Приморского отдела насчитывало пять лиц. Три из них – это граждане города Одессы, жители города Одессы, и один киевлянин, и один гражданин города Винница, житель города Винница. Значит, они по предварительному умыслу распределили свои роли, кто как бы за что отвечает, и создавали там раз в три месяца раз, раз в три недели раз в месяц новый интернет магазин для того, чтобы, ну, поскольку поступали жалобы и ну, по -по -по падал рейтинг предыдущего, то есть уже туда как бы люди не обращались, а Таким образом, им нужно было делать новый интернет магазин и продолжать свою преступную деятельность. Значит, мы на сайте МВД разместили уже данную статью по поводу этой пресс конференции. Там указаны все эти доменные имена этих интернет магазинов. Просто просьба, чтобы как бы озвучить для ну, для граждан, чтобы обращались к нам если ну, таковые есть еще обманутые, вот те, что у нас есть заявление, понятно, а если есть таковые, которые, ну, может быть, по какой-то причине там, до этого не писали заявление или там не знали, куда писать, пожалуйста, чтобы наоборот обратились к нам с целью того, чтобы написать заявление и принять участие в этом уголовном процессе в качестве гражданских истцов, в качестве потерпевших. Как бы вот такая вот просьба. Примерная сумма ущерба то, что уже мы имеем, но я думаю, что она еще будет расти в связи с тем, что как бы, мы надеемся, ну, что будут, будут больше людей к нам обратятся. И, на сегодняшний день около 2 миллионов гривен уже. Около 150 потерпевших и около 2 миллионов гривен. То есть а тематика это интернет-магазины, связанные с бытовой техникой, мобильные телефоны, э, телевизоры, ну, то есть, вот, аппаратура в основном. То, что ну, наиболее интересно покупателю, то, что пользуется спросом, там, айфоны, айпэды, Samsung и так далее. Люди, как бы, заинтересовались тем, что на 5-7-10% они ставили цену ниже, ну, как бы, гражданам, понятно, было интереснее купить, они думают, вот, хорошо, что дешевле, чем у других. Пластиковые карты, денежные средства. Так, ку -ку, он, дочь, там у Богдана кулек есть, можете пожалуйста принести? Кукулек там есть у Богдана. Можете пожалуйста принести. Если плохо можете присесть на, на бортик машины. сим-карты вот написано дуус uh, в телефоне телефон без батарейки в телефоне была сим-карта ну вот сим-карта скорее всего там пакет номер не записан нет. то есть будет, будет дополнительный осмотр Все, видели да понятые на крышку на вставлена которая находится денежные средства Так. Это флешка или это приходится? нет, это на этот Так. Сим-карточка МТС. МТС. И МТС. Не видно. Номер телефона нет. Не видно номера телефона, да, но... Сим-картой, Киевстар, IMEI, модель телефона. Надо Есть здесь, Есть. Вот сим-карта вставлена, не видно на ней. It's Что it's за батареечка за... оттуда? Сразу батарея Еще один телефон, тоже Samsung. Сим-карта so, but... Лайф вставлена. Обратите Где внимание. Убери сим-карту, я не вижу. Сейчас обратно я вот засуну. Так? Вот так, Есть, да Да. Есть. Вот еще один телефон. Еще один телефон, сим-карта лайф вставлена. Есть. Сейчас я выбираю сим-карту, запечатлете вот, и вот, вот, вот. мышки, периферийное оборудование. Зарядное да, устройство, да, мышки. Зарядное да, устройство, опять-таки. Да. А Это сегодня пакет, телефон. можно скинуть. Телефон. Это можно прям в коробке оставить в этой. А смотреть сейчас и оставить в коробке. Там уже все в коробку Смотрите, телефон найден в коробочке, в багажники, э, Nokia, односимошный, э, без сим карты. Э, Мэй, пожалуйста. Тв пакет Live, э, номер телефона. Я так понял, почему-то маркером указано. наверное. Ноль да. Всех? нет там есть цифры на, на карточках на каждой карточке есть нет цифры. на каждой карточке нет, нет, что нет. а на ну, нем это, нет. это обрезано. обрезано ну обрезано нужно будет дополнительно рассматривать. Вот три сим карты Life один из них вот этот номер телефона имеет вот сюда прячем и где сим картам все стоп -карт. еще четыре четыре еще одна выпала подожди подожди четыре